канале Айзи, и это влог из моей американской жизни. Тут очень много рандомных воспоминаний, без каких-либо эдитов, поэтому вы сможете окунуться в эту атмосферу по-настоящему, будто вы вместе со мной в американском университете. Здесь будут очень разные моменты, включая даже священника с электрогитарой в конце, поэтому оставайтесь до конца. Ну вот, мои дни выглядели так. Погода как в Алмате, в Вашингтоне, если что, было иногда ветрено, иногда такое как. Это я тут слушаю Queen и жду урока. А тут уже после уроков я had lunch, you know. И вот там автобус, вы видите, приезжает шаттл. Это моя любимая кафетерия, там такие латино чуваки и очень милая женщина, которая всегда меня приветствовала «Hey, baby». И вот я кушаю фруктики. У меня был бесплатный meal plan по моей программе обмена, и я вот так кушала. Итак, мы сейчас выезжаем на какое-то американское мероприятие. Я тут говорю по-русски в автобусе. У нас тут стол. Alexis? Gabriela? Oh, shit. Sana? И вот. В общем, мы заплатили по 10 баксов. Это организовано университетом. И тут, Marion? короче, студенты сидят. И мы собираемся ехать куда-то в течение часа. Потом, в общем, это называется hayride. Это типа ты садишься на грузовик и катаешься. Я не знаю, это очень странно. Ну, это Lila? прикольная фигня, конечно, наверное. Brenda? А потом у нас будет костюм Joanna? с маршмеллоу, вот этими штучками, забыл, как называется, печенье, шоколад и прочее. И потом мы вернемся обратно где-то в 10 часов вечера. Daniel? Посмотрим. За что заплатил 10 баксов. I love that horn. Wait, is this a million dreams? Probably one like steps upstairs. What actual reality? Oh my god. Oh, It's like I'm just gonna slap on it. I think we'll die. Okay, no. Oh shit. Wait, is this? Итак, прямо сейчас мы сидим на сене. На нас повезет трактор на свои штуки, короче. What the heck? Да, вот так. Так, вы видите автобус, который нас повез. Люди сидят, короче, на сене. Да, как вы поняли, это hayride, американская традиция, когда вы вот на такой вот штуке ночью по каким-то хоррор-местам, по полям катаетесь, а потом устраиваете костер. Yeah, like we went there on Friday. I had exam on Tuesday, by the way. As well? Wow, that's good. Yeah, I was actually looking for that costume. I couldn't find any costume shop. Итак, мы сейчас здесь на этом мероприятии от университета You Apple Cider. Короче, яблочный сидр. Ну, это полная фигня, это просто какая-то типа газировка из пакетика. Потом какао, тут костер. Вот люди. Да, вот покушали. Научилась делать s'mores. Это, короче, крекер, между ним находится маршмеллоу и шоколад. Вот так вот. Горелый маршмеллоу, конечно, с костра. Обляпалась жестко. Ну, прикольно, интересно. Тут куча людей до этого на тракторе, в общем, покатались, по полю круг сделали. Такие дела. Cheers! Oh, shimmy, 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 shimmy. I just wanna go and like the places, their books, and learn something from them. Добрый еще вечерочек. Какое сегодня число, я даже не знаю. О мой бог. О, господи. Максимальная темнота.
Сегодня вторник, кажется. Я сегодня весь день просидела, и предыдущие выходные я все просидела на заднице и прокрастинировала. Так, у меня завтра экзамен, а еще я завтра иду в Белый дом. Смешно, да? Интересно. Типичные студенческие дни. У меня куча дел, я ничего не делаю. Вы знаете, такая хрень. Тебе нужно много чего сделать. И именно в это время ты можешь прокрастинировать на максимальном просто высоком уровне. Я не знаю, какого черта. На самом деле это все биология. И мозг просто понимает, что как бы он не хочет ничего делать, поэтому он сопротивляется. Фу, блин. Помада слетела. Да, в общем, завтра мы идем на Белый дом, потом мы идем. Я испугалась свою тень. А потом у меня вечером тупой экзамен. Великолепно. Так вот. What happened to your face today? No, I didn't. I got a salad. О май гад. That's what you just sounded like. So close No. to me. Look, I'm a cat. Just to see what happens. Ooh, what a cutie. I can't. Is it weird that my face barely looks as if Yeah, Oh, this actually. says Years lost one minute before he can hear the people cry. Yes, and how many taps will it take till he knows? I don't know what I feel, but I'm seeing your light in my life. So I just come up, put it all down, 'cause I know that Весь день пролил дождь. Я провела его у себя в комнате. Сейчас взяла еду, наггетсы гопнула, конечно же. И опять собираюсь обратно в свою комнату пытаться писать эссе. Touch him, he turned me